В общем, мама дала задание нарвать яблок. Я правильно поступаю? Вон сколько. Ай. Сколько яблок нарвал? Много нарвал? Ну вон сколько собираю. Сейчас еще пару веток. Добрий день. Ми з України. Ми вже приїхали на дачку. Бабусині розочки. Ой, гладіолуси, клас. Ой, бабусі гладіолуси є. Цветочки отцветают потихоньку. Даже пару вишенок осталось где-то. Ай, дерево впало. Понятненько. Боже мой, не знаю, там 2 недели нас не было, лесу все заросло. Як выросли эти персички. Персички выросли. Ярочек пришел, будет пилить дерево. Мама сказала ветром меня. Ветром? Ага. Это что? Какой здесь должен быть? Ветрюганище, да? Да. Так вон как яблок много. Дерево старое. Видно, что не молодое. Видно, что не старое. Что не 20. Ты знаешь, Что? это дерево и здесь он повреждено, видишь? Так что оно отвалится скоро. Да, рано или поздно оно... Все, отпилил. Отойди, отойди, отойди. Сейчас, Туда, дальше. Сейчас, я ухожу. Ну, уже хорошо, оно увалилось как могло, наверное, все. Теперь надо, что все веточки, да, подпиливать. Сейчас разделю ее. Ну, старая яблоня. Видишь, она не ухожена трошки. Она неправильно растет. Это по моим знаниям в ТикТоке. Так. Вот туда, наверное, надо отнести. Так. Это цветочки или? Да. О, ручка. А что, перевязывали эту, наверное, поднимали выше? Глянь, как... А, это она закрутилась, а я думала, ее перевязали выше. Будь ніхто, крім нас, в гамаку не хоче кататись, гойдатись. А я з радістю. Гойдайся, хтось працює, я гойдаюся. Така вона дачна життя. Хтось робить, а хтось гайдається. Друг ко мне пришел. Мордочка моя пришла ко мне. Мордочка наша сидит потихонечку. Да. Он еще довольно-таки молодой мальчик у нас. Переживает, наверное. У нас очень ответственный мальчик. Очень. За всех переживает. Все хочет контролировать.
Так что у нас все под контролем, все защищено. Во дворе злючая собака. Ой, как хорошо. Тишина, покой. В Киеве сегодня бомбили. Где-то там по Вышгороду, что-то это в Вышгородской районе. В Лютиш вроде бы попали. Война продолжается. В общем, мама дала задание нарвать яблок. Я правильно поступаю? Вот сколько. Ай. Сколько яблок нарвал? Много нарвал? Ну вон сколько я собираю. Сейчас еще пару веток. Не нарвать, а пособирать. А, так мы будем збирати їх оці яблука. Если хороший, ціленький, значит это самое в ведерце, а все остальное в яму. Макс, що ти тут ветку гризеш? Іди яблука збирай. Можете брать граблі і прямо граблями їх туди собирати в яму. Ігорок, воно теж гірке, щось треба буде їм зробити. Там дітки вперно, вони прямо бідні чуть не на землю. Це такий пізній голден яблучка. А теж Семеренка така вродила. Думали, о, Ну вам эти яблоки же не нужны, они же. ні-ні. Вже вони нічого, вже з них не буде. Пришла мама проверить, как я собираю яблоки. Та що, нікудишніх яблук набрав і думає, що він з ними зробить. Саме проще собирати яблука, це голяку зрізати. А что это ее собирают не как картошку разве? Ні-ні. От і хорошо, буде дорога. А то баба не може прийти. Нема дороги ніяк. Пізніше стало. Вітер поміг. Ну, эта ветка тоже надрубана. Она тоже упадет, мам. Упадет, да. Она здесь глубоко сидит, а здесь она надломана. Поэтому это тоже упадет, будет сильный ветер. Ну, може до осені додержиться, а може ні. Як буде? Тоді нічого не буде. Так, пойдем обследовать дальше. Что там Игорь проверяет, что у нас растет. Максик быстренько все покажет сейчас, расскажет. Ну, эти ветки пускай сеют. Все-таки будут. А вони так не поломляться? Нет, они не поломают. Ні. А что, там тоже что-то надломленное? Ні, вони просто от яблук. А, гнуться. Ну, Ну, да, да, не- длинные ветки, надо, обрезать надо. Мама, ці не позбираєш яблука? Ну так, це треба підбирати і в мусор. А, це в мусор. Это, я сейчас соберу, только не наступай, бо упадешь. Ну я понял. Це обходи. треба... Ліля, Да. іди візьми там эту. Мы сейчас сделаем, мам. Вірейкою згребти. Сейчас мы сделаем. Ми ще зробимо. А, це так от яблунька. Ну, слишком длинные ветки получаются, яблок много. Ой, так уродила очень. Да, Она молоденькая, да? вот видишь. Это же надо ухаживать, обрезать вот эти Обрезать все, понимаешь? правильно надо уметь, да. Ні, треба було, Понимаешь? як весною воно зацвіли, Вот эти я вертикальные. її обрізав. А, бач, мама каже, що дідушка. Весною зацвіли, треба було цвіт Збивати, убрати да? трохи. А, збивати трохи. Ну да, Треба может обривати быть. цвіт. Щоб не було на веточці
20 яблук, а було 3, 4, 5. Ну, великих і І гарних. вони б держалися. Яблук дуже багато в цьому году. Ну, посмотри, сколько попало. Так папа Це згрібає білий тут налив, тарілку. наверно, Да? Це білий налів, мам? Ну, це ж треба гнилі у яму, А хороші ті, що- треба зібрати. а ті лучше взяти і щоб воно... Ой, клас, це Воно- теж Воно бере молоденьке. яблуко жовте, диви. Я зараз дам рука. Диви, яке красиве, нічого собі. Це Клас. білий налив, що зверху. Класс. М. Ось, оце, жовте, бери їж. Уже оно спелое, да? Да. Навірно, спіли. Спіли. Ой, клас. І ось Вріж, спіли. Ігорючик. Ось спіли. Ага, видно, что спело. А ну як воно там бачить? А видно вон. Мама, а ну подождите, не рвите. Сейчас А, да, вона видно, что жовтенька. спелое. Вот, видишь? Ага, да. Оно такое- жовтеньке. Уже начинает. Ага, да, клас. На, держи. Клас, дякую. Прям притрагиваешься, оно падает. Ну, смотри. А ці яблука теж дуже добрі. М. Как в детстве. М. А ці яблука теж добрі, чи вони ще трошки не поспіли. Класс. Оце ж їх треба буде збирати і сушити. М. Потрохи. Так як огірки кожен день. Тільки хлопці були перед цим вибрали, всі тут були гнилі. Мгм. А тепер знову воно нападало. Надо кожен день приходити, Да, кожен день. збирати, сушити, мам. Бо як нам не треба, то людям дамо. Ну так. Та я в тому году стільки би пороздавала. І Тетяні роздавала. Ой, вишенька ще все, дивись. Да, клас. Оце, слухай, ти подивися, які ці яблука добрі. Фу, класна вишня. А ще можна на вареники назбирати, мам. Слухай, отут Нічого собі. яблука воно падає. Угу. Оце Красненькі. справа побідітелю називають. Угу. Вони дуже смачні. Слышали, Ну, они слышали. тоже падают. Вон красным. Ну, а де не нема, то, звісно, дуже добре. Це вже настояще, бо воно червиве, це вже настояще яблуко. Класно. Слухай, дуже багато. Кисло-сладке. Дуже багатсько. Угу. Кисло-сладкі такі яблука. На Антоновку похоже. Да. Це Сашко приїде, радості йому буде повно. Это классно. Пообрізай всі яблука, він любить. Да, він тако з одної сторони, з другої. Ну да, где вкусненькое. Ну так, да, ну тут бачите, черві є, ну дійсно, що він його буде їсти, яких повно. Яких можна пообрізати. Там вишня еще есть. Та є вишні і тут, і там Та можна є, ми вареники. ж не обривали їх. А То хто? можна вареники робити? Ну можна, ну сьогодні не будемо. А смотри, с той стороны яблок много, а с Ага. этой мало. А діло в тому, Тебе не дает ни лишь. діло в тому, що як ото йде вітер морозний, да? І так абрикоси наверху. З одної сторони, як ішло, воно поморозило. А там затишок був, і воно бачиш осталося. як? Да. Вони там осталися. Погода в цьому году була дуже сувора, взагалі дуже сувора. Ну да, весна ж пізно почалася. Вона така. А кукурузи в тебе ще, мам, нема? Завтра Леська приїде, Хай де дивиться. дивиться, бо вона знає, грамотно. Директор, я потім позбирав. Вроді би Да. є. Пошли, там шелковица твоя упала. Та ти що? Серйозно? Да. Та що? Воно віточка так. Навірно, вже її капець. Ну її треба зрізати, бо наша вона на забув. А, точно можна сюди кидати. А мама, а яблука в цю яму чи в ту кидає? Ту? Ні, тут, отут носи. Отут. От. Не в цю. А, ця маленька шовковичка. М. Ты Всё думала, та таки. большая? Ну, так. Я про маленькую говорю. Снимай так, чтобы номера не было. Що ти? Будемо його зрізувати. Оцю. Яку? Ну, оту велику. А, оту білу. Ну, А а, що вже? білу. там мішає цим горіхам. А вже горіхи молоденькі і почали родити. Видишь, я здесь замазала. Але вона Вже все ж рівно. не піднімеш уже. Нет, это уже все. Ні, воно вже мам як пішло. Ото її треба відрізати, а тоді вона пустить ще. Здесь, здесь вот есть веточка. Вот. Ой, идет. воно пуститься. Я могу ее обрезать вместе с этой, бо это тоже упадет.
Вот так срезать вместе с ней. Ну давай. Это Бо воно ветку. впаде, да. А вот этот росточек оставить, чтобы он пошел вверх. Пішов, понятно. Буду Калина Ось воно. ще вже, да. недавно були, повно було їх. Все, Ігорючка обрізає шовковичку. Вот видишь, здесь получается она обломилась. Ага, да. А здесь есть росточек. Вот. А, я Вот мы его поняла. оставим, А, я поняла. а вот это мы обрежем. Классно. Все, вот эта Веточка ветка туда пойдет. Молоденькая вот такая. Пойдет расти. О, сразу такой лысый сад. Ну, сейчас что-нибудь возьму вот здесь, этот срез. Замажу, а вот эта веточка пойдет новый ствол делать. Будет вот так расти. Вот. Тоже еще одна шелковичка. Вкусненько. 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 Ну, он еще валяется даже черненький. Так Мам. не видно, да? Не, видишь, мама говорит, что они прям висели, а потом ветер был сильный и все поспал. Да. Вишенок полно, красота. Прям классно. Оно просто закрутилось. Я понял. Поэтому оно опустилось. Контролер. Контролер мой, контролер. Контролер мой. Шкурка моя классная. Такая шкурочка, такая шкурочка. М? Охрана со мной. Я пойду обследовать дальше сад. Побалдела на гамаке. Будем дальше выяснять, что в нашем царстве есть. Да, Максик? Иди со мной, мой мальчик. Так, это у нас яма выгребная. Яблочки тут. Или какая она там называется, не знаю. Короче, якась там. Так, что тут у нас? Наш огородик. Наш огородик. Красота наша. Да. О, малинка. Малинка є. Идем малинку кушать. Вкусненько. Вкуснота. О, заховалася. Ой, смачна. Класно. Еще подцветет чуть-чуть. Ой, тут залезь. А там, по-моему, малинки. Надо так в кущики залазить. Пацаны наши заняты. Они воюют в компьютерном фронте. Им не до малинки. А я полопаю вкусняшку такую. Красивая. Вкусненькая.
Тоже в самом низу есть. Классно. Где Игорючка позвать? Ставлю ему чуть-чуть. Приду с ним. Он покушал. Супер. Пойду еще посмотрю, что там. Так, о, грушки. У нас грушки. Ну, грушкам еще рано. А яблоку родила. Обалдеть, вон яблоки. Усыпано много яблок. Друг мой. Так. Вот это вот какие-то у нас абрикоски. Вот это на этом уровне, вот деревяшек, они остаются. Персики, и вот это вот всегда, ну, не знаю, какое-то бесполезное дерево. Не знаю, что это за дычки какие-то окаменели. А вот это папарис, барбарис вроде бы. Ну, не знаю, что это за дерево. Черное яблоко. Тоже много так. Ну, кстати. Це не пойму, це що крапива. Ні, це, мабуть, малина. Ні, це малинка. Заросло все тут. Гулять некому по просторам поместья. Хлопці навіть за малину не ходять. Бабуся ото їм принесе. Переспевши ягодки вже. Яблонька молоденькая. На ней даже яблочки есть. О, квіти мої виросли. Клас! Це я з бабусею садила все оці такі квіти. Клас, супер. Повиростали. І клас. Там чорнобривці. Супер. Тоже яблочко молоденькое. Тут тоже вон есть яблочки. Да не знаю, вишенка, наверное. Так. Ну, тут мы уже повыбралися ще в прошлый раз. Тоже яблонька. Яблочки висят. Это черешенка. Это вишенка. Тут вишенок уже нет. Вот такие. Вот такое у нас поместье. Все обошла, все проверила. Тут малинки уже нет. Цветочки бабусины. И розочка, роза. Вот все, цветет целый лет. Красота. Що дідусь чекає? Ягода сфотографировала? Кого? Ягода. Якої? Ягода. А, ну так. Так, фотографируй. Ну я вже Є та саме реклама, які вони вкусні. гортензії маленькі. Да, я вже знімала, пап. Де Ігор? Що йому було дано за завдання?
Ага. Зеленее, зеленее. Ага, Игоречек озеленяет беседку. Ну, тут уже прошло. Сразу температура упала сразу на 10 градусов. Да. Все, Игоречек поднимает зелень на крышу. Гарна розочка у нас. Да, ще будете розквітати. Вот так. Вот так красота. Такой у нас весь заборчик зелени винограде. Теперь задача его пустить на крышу беседки. Максик, а де котик? М? Де Кузя? Да, давай, пошукай, Кузю. Пошукай. Де ти він? Де спить? А ночі гулять буде, да? Да. Давай. Шукай, Кузю, шукай. Ну, тільки гавкать мені. Не знаю, не знаю. Так пошукай треба, не знаю. Что это такое? Зачем он тянет? Ну, там получается А, вот пузырь. красавчик. Вот пузырь. Вот, он Там услышал, получается по крыше стелится. Надо, чтобы было расстояние между крышей. чтобы и она не веревкой. горела. Нет, и веревка. Ага, Потому что не за что цепляться. я понял. Сейчас я это... Так, водички вам налить, друзья. Сейчас налью. Кто водички хочет? Чик-чик-чик-чик. Водички. Мальчик. Красавчик. Ой, красавчик. Услышал, что мы о нем говорим? Пришел. Пришел мой мальчик. Какой он красивый. Ой, какой он красивый. Тебе завтра Лизу привезут, красавицу. Подружку твою. Да, насправді худесенький такий. Оце він такий. Це от. Худенький. Цей в нас жердяй добрий. Як наїсться брюшечко, виставиться він. Ага, кашку не захотів їсти вранці. Наїсться з вечора. Отдай ниточку. У него внизу там своя. Ну как-то странно эти машины шумят. То он сам к тебе пришел играться? Да. Странная машина. Как он на задних лапках стоит. Макс, а ты чего? А ты с ним не играешься, чё? ты видишь, ревнивец? А ты чего, Макс? Не играешься с ревнивцем. Отдай ниточку. Жует. Нравятся им ниточки, да? Веревочка. Да, Максик? Пузырь соскучился, да, за нами? Соскучился. Да, конечно, вас так долго не было здесь. Вкусняшек мне не приносите, да? Где веревочка? Заблудилась, потерял? Где веревочка? Где? Да. Хороший. Мальчик хороший. Да, да. Хорошие вы, все хорошие. Да. Все хорошие. И я хороший. И вы хорошие. Да. Хорошие.
Так, кто на свет Божий появился? Хтось. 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 Странные какие-то машины. Кто-то что-то делает. Господи, тут уже от всех звуков ой, уже шарахаешься. Ну не видно, ну что-то шумит. Ну да, наверное, что-то. Просто говорю, уже от этих всех звуков шарахаешься. Раньше бы не заметил. А сейчас все. Что? Что это за звуки? Что это такое? Ну да, шумит. Что, будем собирать яблочки или не хочешь? Ну, Наверное, персики, мне кажется, персики. крупные. нет, это персики. А там у тебя абрикосы, вот они растут, становятся дубовыми, и все, мама говорит. А то вот, их там много, самое интересное. Какие-то они непонятные. Каменеют. Или хлопцы пускай собирают яблоки. Ой, собирают хлопцы. Ну, мы тоже можем пособирать. Они же с бабушкой договорились, что собирать, да? Да все, пускай собирают. Я ж не хочу. Так, хочешь есть голубика, можно покушать там пару Я ложек. хочу, я вообще не хочу. Творог там. Не хочешь? Яблочки хочу. О, Смотри, какой пустотой. такая капусточка. Ну, скоро цвести, наверное, будет. Ну, вот это цветочки есть. А вот это тоже красиво трава. Ага, Тоже с цветочками миленькими. ага. Тут розочки, они ж будут еще. Такая мама, цветочки. Короче, красота неземная.